Анатолич, ты готов? Анатолич кивнул, что готов. Опять мы собрались, скажем так, на природе. И сегодня будем готовить. Анатолий, ты камеру на меня не отводи. Будем готовить кулеш. Кулеш. Походное блюдо. Кулеш можно приготовить быстро, просто, легко и надежно. Кулеш дает много энергии, сытость, ну, скажем так, толкает к действию, Но Анатолий говорит, что кулеш — это изобретение казачье. Ну что ж я еще могу даже сказать? Есть какая-то присказка такая, я так вот краем в интернете увидел, как казаки турецкого султана кулешом накормили. Надо, кстати, более глубоко в это дело глянуть, что там такое, как они его накормили. Ну, из чего будем сегодня готовить кулеш? Продукты натуральные и простые. Первое. Это пшено. Вот оно, пшено. Пшена надо 6 горстей. Или, как говорит Анатолий, 6 жменей. 6 жменей. То есть вот таким образом берем и пересыпаем, соответственно, в какую-то емкость. 6 горсточек. 6 горсточек средней жмени, скажем так. Ну, бывает, конечно, горсть это ладошка как лопата. Надо средней. Анатолий, покажи свою жменю. Анатолий, Она большой сильно будет, если я покажу. вот, видишь. Но если Анатолий будет готовить, конечно, там надо 10-ведерные емкость. Поэтому ориентируемся на среднюю жменю. Пшено. Раз. Понятно, соль. Вот на такой мы будем готовить вот в этом вот походном котелке костровом. Сколько нам надо соли, Анатолий? Ложечку? Ложечку. А ложечку какую? Маленькую. Маленькую ложечку, да? Маленькую ложечку соли. Помидорка, если есть в наличии в соседском огороде, да? А если соседского огорода нет, то, соответственно, можно и без помидорки. От этого вкус в худшую сторону не изменится. Но так как у нас есть помидорка, не с соседского, конечно, огорода, но в наличии имеется, мы ее туда порежем и добавим. Далее, луковица. Анатолий, вот принципиально, если у нас лук красный, белый или вот такой. Ну, вкус у лука разный. Я почему Анатолия консультируюсь? Я вроде как озвучиваю и все. А Анатолий у нас профессионал. А я просто более общаться лучше могу. Анатолий, что он брутальный, поэтому он больше как бы так улыбается, стоит и знаки подает. Все-таки мы вот такую будем, да? Лук. Это обычный лук. Да, обыкновенный репчатый лук. На идет обычный репчатый лук. Ну вот луковица. Средний лук, чуть больше средний, да? Ее надо первое очистить, второе порезать. Третье, морковь. Средненькая такая вот морковочка. Ее тоже чистим, режем. Ну и, конечно, сало. Вот весь этот замечательный продукт, кулеш. Без сала, скажем так, не кулеш совсем. Сала надо грамм 200. Ну это вот 400 грамм примерно, да? 400. Пополам делим, режем на кусочки. Ну и дальше процесс будем рассказывать. Вода. Вода. Сколько? На такой котелок? Половина воды? Да, больше. Пол котелка получается воды. Это литровый котелок, да? И грамм 500 воды получается. Ну, в принципе, вот это вот все составляющие, ингредиенты нашего кулеша, который вот в недалеком будущем мы будем готовить и, соответственно, пробовать, всех дразнить. Так, ну пока мы будем заниматься подготовкой овощей, почистим, порубим, засыпем, мы сделаем паузу. Так, ну вот сало мы приготовили, сало порезали, в котелочек его поместили, 200 грамм сала. Сейчас сальца на костерок и ждем, пока оно вытапливается. Ждем, пока оно вытапливается. Следом, вот мы порезали лук, порезали морковь кубиком. Ну и, соответственно, помидорчик ждет своей очереди. Это мы уже будем засыпать, когда вытопится сальца. Пока мы сальца на костерок. Горячо, Анатолич.
Ничего, ничего. Еще ничего, еще не все доказано. Так, слушай, Анатольевич, а у нас с тобой тут сало-то не подгорит? Нет. Я думаю, веточки тоненькие, сейчас они быстренько лягут и не успеет оно. Зашкварчало, процесс пошел. Сало соленое, в данном случае соленое. А если соленого нет, есть просто сало, пойдет оно? Конечно пойдет. Пойдет. Но соленое дольше хранится, поэтому я думаю, оно в этом плане есть у него определенные плюсы, в отличие от обычного. Ну это то сало, которое с обзора вещмешка. Да. Было дело. Слушай, какой у нас девиз по приготовлению пищи? Просто, надежно и Вкусно. калорийно. Вкусно. Вкусно и калорийно. Так, Анатольевич, мы с тобой самое главное забыли сказать. Значит, мы канал на ютубе открыли. Канал называется «Подходи, запятая, браточки», восклицательный знак. Это какой по счету? 4-й или 5-й вариант названия, да? В общем, перебрали мы много, но пока на этом остановились. То есть все видео, которые мы, соответственно, снимаем, мы туда благополучно заливаем. У кого есть какие-то предложения, как назвать канал, пусть тоже Да, пишут, да. мы рассмотрим. Рассмотрим. Слушай, а мы зимой будем готовить? Обязательно. Если не замерзнем. Если не замерзнем, да. Хотя у нас такие зимы сейчас, что особо-то и не замерзнет. Нет, слушай, Анатольевич, на самом деле пища, приготовленная на открытом огне, да, ну имеется в виду дымок, костерок, у нее вот вроде то же самое дома готовишь, абсолютно вкус другой. А здесь, я не знаю, видимо, вот эта энергетика сама, вот этот дымок, вот это солнце, ну другое совсем. Небо голубое. Небо голубое. Это все мое родное. Это родина моя. Всех люблю на свете я. Кстати, Анатолий, а в чем вот разница между родиной и отчизной? Вот вроде Отечеством. отечеством. Это одно... как бы- Родина это там, где тебя мать родила. А отечество это то, что передано твоим отцом тебе. И тебе это приумножать и защищать. Вот и вся разница. Шкварчит сальцо. Помешал бы. Помешал бы. Так. Это родина моя. Всех люблю. Я бы на том месте ножичек взял. А я ножичек и возьму. Палочка обеззаражена. Сейчас мы с нее шкурку снимем, обгорелую, уголечки. Продумано все, Анатолий. Какая-то маленько не такая, как хотелось изначально, но все равно. Хопана! Это родина моя. Всех люблю на свете я. Анатолич, ну вот подойди сними, а. Ну как она шкварчит, ты глянь. Красотища-то какая. Ляпота. А? Одно сало чего стоит. Сейчас туда бы вот лавашок или хлебец, да, с черемшой. Макалова, правильно? Макалова, помакал, поел, красотища. Слушай, вот одно, как бы вот, так что вот, а если вместо сала телятинку? Можно? Конечно, А можно. баранинку? Можно. Можно. Но это, как говорится, на любителя. У кого какие предпочтения, правильно? У кого какие бараны. Ну, у кого баранки, баранки, у кого барашки, у кого поросюшки, у кого индюшки. Но у нас в данном случае сальцо. Шкварчит, ядрена мать. Как Слушай, шататься. это можно вообще говорить? Это не матершинное слово? Нет, Ну, слава богу. по моему мнению. По твоему мнению. Но если еще вырежешь. Люди в контенте. Люди отпишутся. Отпишется, да, потом наш Скажут. такой- Маты это или не маты. Надо говорить, ядрен батон. Так, ну, не готово еще. Ну, поставь на паузу, это пока он достанет. Анатольевич, вот прикинь, забыл, как называется то, что после сала остается. Шкварки. Шкварки. Извлекли из жира, и мы их благополучно потребляем с луком, солью. Засыпали в жир лук и морковь, порезанную кубиками. Сюда же определяем помидорки.
Дымом зас... А? Дым в камеру. Дым. Ну куда ж без дыма-то? Нафига туда дым? Так. Отлично. Ждем, пока это все превратится в обжаристую однородную массу. Следующим этапом мы промываем пшено, как Анатолий сказал, в 7 водах. В 7 водах. В 7 водах промываем пшено, чтобы оно было чистое. Заливаем туда. Подожди, стоп. Анатолий, как мы в жир воду будем заливать? Не в жир. Ты сначала в жир добавишь пшено, потом воду добавлять будешь. Сначала пшено в жир добавим, а после зальем воды, когда пшено раздастся. Правильно я сказал, Анатолий? Да. Профессионал, ё-моё. Кто бы спорил. Так, что-то у нас костерчик-то надо дровишек подкинуть, замирает. А без костра нам не спорить. Интересно, будет слышно, как шкварчит все? Вот пшено засыпано, надо перемешать. Видите, тут у нас и помидорчики, и лучок, и морковочка. Все это дело интенсивно перемешиваем и на костер. Так. Сейчас дровишек подкинем, чтобы процесс пошел. В общем, пшено было засыпано, оно в жиру, лук, масло, лук, морковка, помидорчики и пшено. Все это дело разбухло, а следом мы залили водички. И вот сейчас вот процесс идет, уже все как бы, процесс как бы закончился, варки по сути. Сейчас будем пробу снимать. Анатолий, покажи картинку, чего у нас тут наваялось в целом. Вид сверху, как сказать. Соли добавили пол чайной ложки. Ну сейчас попробуем, чего тут у нас. О, пшено, помидорка, лучок. Ты бульончик попробуй на вкус. Так это все-таки интересно. Ну что-то вот сравнить даже не с чем, честно говоря. Вот Анатолий не распробовал. Ты подальше отойди. Я тебе скажу, когда распробую. Так. Интересно прямо. Что такое интересно? Ну необычно на самом деле, знаете. Вроде как бы едал и кашу, и пшенную, и всякое разное, а тут что-то такое очень интересное и вкусное, необычное. По сути ведь обычное, да? А когда вот не пробовал ни разу, прямо, ну классно. Блин, офигенно получилось, Анатолий. Все-таки я молодец. Я заслуга, конечно, тоже в этом есть. Ё-моё. Пшено. Помидоркой прямо на ура. Чесночка еще можно туда бабахнуть. А если мясце присутствует, и мясца туда же, тогда будет совсем смак. Смайк. Ядрёно получилось, классно. Прямо в меру все. Сколько, в общем, время потратили? Ну вот если с учетом всех. Где-то минут 40, наверное, да? Ну, в общем, 40 минут. Это вот от самого начала, как начали, да? И вот до снятия пробы. 40 минут, вот котелочек, нам двоим тут, по-моему, поза глаза, да? Да, вполне. Вполне поза глаза. Прямо очень хорошо получилось. Просто, надежно, калорийно. И Сытно. Сытно и в полевых условиях, понимаете? Вот то, что надо. Ну, вот как я это говорил, да, уже сегодня.
вот какой-то вот эта вот изюминка сама. Вот если я то же самое дома сварю, ну это не получится так, не получится, да? А вот тут что-то вот прямо вот совсем другое. Я говорю, много-много зависит от того места, где готовка происходит, от настроения, с которым человек готовит, правильно? Чтобы негатива никакого, чтобы все на позитиве готовка шла. Тогда и пища, как говорится, радость будет приносить и энергию положительную. Ну, в общем, спасибо, Анатолий, за то, что ты Как пшено-то приготовилось? пшено приготовилось. А то ты же все стрескаешь там. Трескают. За твои оперативные способности, за мой профессионализм. Ну, будем вкушать, как говорится, продукт натуральный, калорийный. Всем спасибо за внимание. Поставьте ему там побольше лайков. Поставьте. И подписывайтесь на что наш это мне, канал. Анатолий, ты тоже как бы в теме, да? Мне, кстати, ты у нас атаман, а я убыжист. Анатолий атаман, потому что атаман. А я убыжист, потому что, ну, убыжист. Сейчас в техникуме социальных технологий УБЖ преподаю. До этого в школе, но в техникуме и буду еще долго. Ну, в общем, всем привет. Заходите к нам на огонек, когда нас дома не будет.